сезон у нас завершался уже довольно давно в Тисовце. там у нас были соревнования. Сейчас я уже довольно отошла от Олимпийских игр юношеских. Сейчас более готовлюсь к своим экзаменам к ЗНО и пытаюсь отдохнуть от тренировок, чтобы настроиться на следующий сезон, на летний. Мне бы, конечно, хотелось там заниматься как-то приобретение опыта, посмотреть, как другие занимаются, потому что как-то со своей ну, со своими одногонками уже как-то не так интереснее. Мне как-то нравится более за кем-то тянуться. Ну, может, даже я чем-то и не готова, как-то не готова с, с такой старшей группой заниматься. Но тут надо все смотреть по здоровью, по-моему, по физическому состоянию, как смогу. Ну, в этом году, конечно, я давала приоритет подготовке к Олимпийским играм. Я в школе была как таковой только неделю за весь учебный год. И, конечно же, буду ставить на первое место, это у меня спорт. Я думаю, с взрослыми Олимпийскими играми это не сравнится. Также у нас было мероприятие Сторайт Бергер, где мы могли с ней об этом поговорить. Она сказала, что это как бы так больше показательное можно там где пообщаться познакомиться со всеми ну это никак не взрослые олимпийские игры хотелось бы уже попробовать готовиться к взрослым олимпийским играм и там конечно поучаствовать